Is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Доброе утро, уважаемые телезрители. У нас на гостевой Дмитрий Полевой, это ударник группы «Внутри звука», а также Иван Худояров, организатор концерта One Music Fest. Доброе вам утро, ребят. Доброе утро. Доброго ранку. Доброе утро. Маша, как всегда, вовремя с прекрасным кофе «Нейроарома». Оп, прошу, пригощайтесь. Спасибо. Это такая неловкая пауза, Мария. 18. Очень ловка пауза. Задавайте вопрос. Да, Хотіли з вами поспілкуватися про One Music Fest, який стартує перший рік, да, наскільки я розумію? Чи не ну, перший? Не перший, вже, в 2010 році вже угу. проводився. Ну, не в такому масштабі, він був один день. Рішили повторити. От. Що це буде за фестиваль? Він буде я наскільки п'яте-шосте, так? Да. 5-6, де буде проходити в Кісмі. Да. да. і що це за фестиваль, для кого він, а, хто буде його учасниками? Значить, ну, Ізначально якби це все на фоні групи одної, вот, яка можна сказати, головна на этом фестивалі, да? Іхтіандр, один у папу Дельфін. Название хороше. Да. То есть Тобто, 20 лет тому играли. последний концерт в 94-м году по моему и вот они решили собраться сейчас и ну и как бы чтобы не делать э, именно концерт своей группы ну как бы потому что все-таки время много прошло и возможно зал тоже сейчас очень тяжело собрать ну как бы многие люди уже uh -huh. ну, прошли те времена может не знают допустим да поэтому они решили как бы Приурочить это, сделать як фестиваль. Вот они є організаторами. Половина музикантів живе в Києві, половина здесь. І вони вирішили зібратися, двухдневный концерт. Вспомнить мову. Да, вспомнить молодость. Вспомнить молодость. Всего два дні. Настільки багато гуртів буде приймати участь, хто з наших буде молодих, якщо можна сказати. Молодим, ну, самі відомі. Внутри із... на Захід. Демона Захид. Ну, наверное, да. Это Самые молодые. Новый проект и Демона Захид. Возможно, они были у вас. Я не знаю. Uh -huh. Будут принимать участие в первый день. Это группы Strangers, Stragazer. Это группы, которые играют кавера на известные рок-хиты. Uh White -huh. Snake и так далее. Don't Blues Band, известный всем. Ну и внутри звука. Это первый день. Не хитлайнерами будет первого да, дня. Хитлайнерами ага. мы будем первого дня. Ширная реклама. Второй день будет группа «Демона Захит ранее. Вот представлена нами. Молодой коллектив, кстати, я там тоже буду играть. Мы... И там, и там? Да. Ну, так вот. Это новый проект у нас. Ну, думаю, понравится всем. Там своя музыка у нас. Ага. Блюз, фан такой. А. Віселі да, запам'яки. Тобто я розумію, два дні розділяється. Перший день це кавери будуть співграти, да, ну, е, виконувати. Да. А другий день, а це... другий так. І ще буде група з Черкас приглашена, якою там бріті широкі грають. І Черкас сум. А, сум. сум, сум да. угу. І, собственно говоря, виновники торжества, їх тіандр, один у Папи, -дельфін. Угу. Mm. Скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати квиток? Чи є він взагалі? Есть продажи билеты, они находятся в магазине Music Brand. Угу. Билеты стоят 70-100 гривен. Это входной билет сразу на два дня и на один день 50 гривен. Угу. То есть, те люди, которые хотят прийти непосредственно на пятое число, то они заплатят 50 гривен там и на шестое там тоже все. Угу. И также на два дня сразу там 70-100 гривен. То есть, ага, то, кто? То, то там еще <сослушать> разделяются <сослушать> <все> места? <сослушать> да, то, там -то там haver... первые Где? ряды, средние угу. ряды и вот такое вот. А вы э, куда-то выезжали внутри звука? На какие-то фестивали, может, всеукраинские? Ну конечно, много фестивалей объездили, как бы и концертов. Ну, это из таких фестивалей. Известный. Известных Там Жемчужный рай. Ну, это еще давно очень было. Это э, гран-при взяли. Э, тогда еще было неполным составом, ездили. Э, полным уже ездили на... Джаз Коктебель были на таком фестивале. Ну и так очень много фестов, я уже сейчас просто не скажу. Ну, какие-то достижения, какие-то прям. Ну конечно, да, дополнит. и гран-при, наш гитарист Макс Величко, всем известно, а, э, очень много у него всяких достижений и побед в международных конкурсов, и гитаристов, и вообще как музыкантов. То есть, Угу. А уже как, есть какое-то какое число там, билетов, которые купили? То есть зал будет заполнен или, или еще неизвестно? Ну, еще неизвестно я не могу вам сказать. Угу. Угу. А, значит, суббот, а, пятница, суббота, 5-6 да. число, с котрой годины? П'ятницю на 7 часов вечора в суботу на 17.00, на 5 часов вечора. Ага, скажіть, будь ласка, якщо там у людей немає можливість music бренд, в принципі, велика перспективна центр міста, грубо кажучи, але ну можливо хтось там далеко живе, немає можливості забігти. Чи можна буде придбати квитки чи заплатити за вхід прямо, якщо прийти да, на концерт, да. да? так концертом да буде продажі білетів одразу перед концертом і 5-го, і 6-го числа. Ага, тобто п'ятниця, субота, продаж квитків можна просто-напросто на місці приходити, берете собі і заходити. Ми сподіваємося, що все пройде на найвищому рівні, і буде ну цей концерт принесе задоволення і молоді, да, послухавши і людям посадки. Концерт сам по собі організується дуже професіонально, тому що та компанія, котрою предоставляє які... апарат. Она работает со многими звездами Украины вот. поэтому такого уровня это было только в 2010 году и теперь в 2014 это больше для таких ну, коллективов таких как местных никто вообще не делает поэтому это значимые очень интересные будут. Для музыкантов это вообще будет те, кто работает, начинает работать. Это будет начальная стадия, как бы увидеть, что это такое, действительно, к чему надо стремиться, вот, и, я думаю, это будет огромный опыт для них. Еще от «Внутри звука» скажу, ну, от себя, то есть будем «Внутри звука» играть практически на 80% обновленную программу из второго альбома. Поэтому приходите, все. я думаю, будет интересно всім послухати. Ми зараз працюємо над вторым альбомом, над записью. І в програмі плануємо раз якраз з цього альбому 80% нових пісень. Uh -huh. вот приходите в One Music Fest в Кировограде, я думаю, це дійство неможливо пропустити. Друзі, ми двір.